Всем привет! Это я. Ну, Никита. Я в Комсомольске. На улице минус 40. Нам очень холодно. И мы идем посреди дороги. А машинки ел всякие. Я не да, за счет два трава нахуй нафиг не сбило. Ой, господи. Мы Еще идем после бассейна, все мокрые. Да, идем на елку. Да, будем ид... кататься. Да, идем на елку, будем кататься. Это будет, конечно, очень... Угарно? Очень, да, угарно и больно. Потому что на днях одна девочка сломала себе нос, когда катилась с нами в горке. Ей было очень больно, очень плохо. И это очень печально. Да, мне тоже много чего замерзло. Рожа, что меня спасают мои бочинки? Ну да, они меня отпускают. Ладно, ладно, я опять не сделаю. Так. Ну ладно, что вам можем... вообще? Ну, как же вообще? Пока телефон. Уже. Значит, да, уже замерзли. Ну, в общем, в минус 40 градусов. Это Комсомольск сразу три два больше находки. Здесь и будем на соревнованиях. Была в, в гостях. Вот. В общем, здесь, как бы так сказать, резко континентальный климат, если кто знает. Летом плюс 40, зимой минус 40. Вот. Время 35 минут 9. Так. Мы живем. Вот наша еще одна машина чуть ли не сбила. Но ничего. Нас все спасает. Нас и все... а. планы дойти живыми. Ой, давайте мы в сбоку пройдем лучше, а? нас еще за это, потому что мы все сюда лезем, идем подрыгать. Да, мы идем возле это Никита. Никита передай свою девушке привет. Здорово! Она тебя смотреть будет. Обязательно еще сейчас. Малейся, Саида, Рамиль, там вам привет тоже. Totally как бы у меня телефон Nobody не сгорел, при таких градусах. Вот у нас магазин Донус. Блин, mm -hmm. тут... Этот... Ну, мы продолжаем наши съемки. Вот мы уже подходим на елку. Все здесь в городе красиво.

Пошли. Вот Мы пошли на елку кататься. Ой, на горку кататься. Ну, сначала Никита нам немного покажет местности, что здесь вообще есть. Так, вот, не это не вот, халей, вот это вот хрень, вот это вот хрень. Вот, такая, да. вот это у нас елка. Да, это у елка. Наконец-то хоть в этом году у нас новые украшения купили. А, в прошлом году не было, да? Да. В прошлом году были вообще фигня. Ну здесь сразу видите, как видите, здесь сразу вот елки есть это то. На котором ничего не скользко. Да, здесь очищают. Но зато мы идем по следу лампочек. Очень красиво, очень ярко. Лед идет, снеги уже начинают потихо колбасить. Да, да не. Вот, ну это у нас как главный центр. Здесь находится кинотеатр, здесь находится бассейн, здесь находятся всякие кафешки. Это считается центр города. Очень красиво. Сейчас мы пройдем немножко туда и посмотрим, что там. Потом некий Никита нас. Никита нас тут вот, на елку. Я вот. веду вас в царство. И... нас тут на одну маленькую детскую горочку. Вот. Я тоже на ней прокачусь. Ну потом на большой прокачусь. Но я боюсь, что если я прокачусь большой, то у меня телефон просто не Узвали. выживет. Ну, давай, Никита, ты у нас... Ты у нас можешь... -мо! Ой, господи. Куда ты, ты меня возил? повел? Вот, Никита, красавчик. Какой-то у меня завел. Ну, ничего. Пойдем. сейчас прокатимся. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, главное, чтобы у меня сейчас не упал телефон. Давай, Никита. Вот. Давай. Нет, тоже про проедусь. Ч ⁇ там? можешь? Ой. Твоя я Ладно, вот... Ладно. стой, проеду. Ой, не. Давай! А и тебя. я Дай. Ой, Дай. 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 Как Дай. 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 Да, Никита путает горку больно говорить. Уже... Да, кстати, здесь на морозе очень много что замерзает. И даже ломаются телефоны. У меня уже один сломался, и мне пришлось его менять. Прости, Никита. Я слушал, тебя мой учитель. Говорю, иди мне меня на большую горку. Я с радостью прокачусь на ней. Никита, не боясь, идет нас на горку. Я все рожи замерзла. Замерзла. Понимаете, понимаете, в чем прикол? Даже если ты выйдешь на улицу в Комсомольске, в мороз минус 10 это же перчатки это и не... не знаю, видно вам сейчас не видно. Но каждый раз, когда я ухожу гулять в мусоморке, то у меня все покрывается. Дальше. Ой, господи, чуть-чуть не упал. Ну, Никита тоже чуть-чуть и не упал. Так. Мы идем на эту елку. Ой, мы идем на эту гвозку. Я Никита заразил своим глохоем. Мы поднялись у меня как же здесь страшно и опасно что ладно погнали я Но... чуть -чуть, как отойдите ребята, садите пожалуйста Давай. меня сейчас скоро сядет батарейка на телефоне. Это очень плохо. Все, не смотри. Можно ехать. Ой, господи. Ой, господи. Ой, господи. Ой, что я выжил. Я молодец. Да, конечно. Вот так вот, вот такие здесь горки на самольке. Конечно, вот эта горка считается как самый большой а можешь высотой метра два-три. Ну. Простите, пожалуйста, ребята, что не сняли до конца видео, когда мы ходили с Никитой на елку. Но, понимаете, разрядилась батарейка, мороз минус 40. Телефон вообще или как выжил. Че, когда я пришел домой, я сразу же вытащу телефон с куртки. И он просто на нем был лед. На нем, ну прям не то чтобы лед, но на экране был лед. Знаете, вот когда едешь в автобусе зимой там с утра или вечером, то на стекле такой как, как ини. И у меня телефон покрылся ини. Мне его пришлось так вот пальцем скрабить. Вот. Ну ничего. Завтра тоже пойдем на елку. Завтра я иду с Потому у меня опять телефон родился, не приходился, не Всем привет! Это снова мы с Никитой. Сегодня продолжаем наши съемки. На елку. Сейчас на улице минус 32 градуса. Время где-то 3 часа. Вот. На небе не облачко. Что впереди мы видим красивые дымящиеся здания. Да, трубу. Там Здание горит, горит здание. Да. Там, Лодочные как да, вот, там делают подлодки. Да, неинтересно это. Да, да, все неинтересно. Вот. Сейчас мы опять уйдем и приступим дальше к съемкам. Да. Ну так мы продолжаем. Это я, Илья, Никита. Ой, Господи. Надо больше дочь снимать, да? Да ладно сегодня мы идем дальше. Сегодня нам Никита показывает елку все достопримечательности города. Там, да, это нас Никита, так скажем, проводит. Проводит у нас по елке, нас сопровождающий. Вот он меня ведет через какое-то странное здание. А, это красный. А, это кинотеатр, да? Да, вот бассейн здесь. Здесь вот есть ресторан Киви. Здесь, кстати, вот да, зимой э, в Сарсомольске очень много снега, что во второй четверти у детей кончается школа еще 1 декабря. И 1 декабря уже 16 О, по Почти просто погреться на елке, мы сейчас все киви Многие даже в Комсомольске знают, что это такое. Многие даже в нем были. Ну, чтобы не мелочиться, мы, конечно, закрывали самые и... дорогие костельчики за да. 150 вот, рублей. Такой, вот, это, Вообще, сейчас говоря, мы очень замерзли. Мы сначала ехали в автобусе, мы замерзли. И еще мы на елке очень сильно замерзли. Ну а, что, в общем, я домой на фотку. Конечно, не хотелось уезжать с Комсомольской, но что поделать, надо ехать домой. В дороге уже где-то часа в 4, и еще где-то ехал примерно, столько же. Мы едем очень медленно, потому на дороге гололед, и очень много аварий. Мы проехали, когда ехали, уже было три аварии. Здесь, конечно, теплее, сейчас в pero no toda de manera de